Ой, народ, 30 декабря. 30 декабря. Вот мы, Шибарганы. Валера, Андрюха. Артем. Малой. Короче говоря, вы давайте поближе к свету, а то что-то ничего не видно. И он этому надень на голову, он будет светить. Все нормально, все, видать, да уж ярче. Короче, народ, мы вот тут собрались с баней, и что-то так хорошо мы паримся, парни. Ну, ощущак, да? Вообще, да? Как заново родились. Супендрик. Паримся очень круто. У нас комплект наш фирменный, 22-я баня двухслойная с парабомбой. И у нас здесь протока незамерзшая. Мы в нее купаемся. И что хотим вам сказать? Новый год завтра уже. Мы вот сегодня по традиции 30-го здесь, а завтра 31-й уже и Новый год. Поэтому мы вас хотим всех с наступающим, с наступившим, там, когда видео выйдет, поздравить, чтобы был год хороший. Вот такие дела. Парни, всем здоровья. Всем здоровья, да. В новом году удачи. Больше да. Подписчиков и больше денег. Спасибо. Вот, и теперь мы хотим сделать собряш. Ну что, будешь делать собряш? Ну, давай. Хочешь ты? Я могу давай, сделать. Да. Короче, традиционно на Новый год у нас мандоры. И мы, конечно, не можем без собрежули. Черный монах. Черный. Ты не так сказал. Собрежули не можем мы. Че-то да. Осечки идут. Вот, со второго раза получилось. Такой год, не все получается с первого раза. 22-й. Вот, ребята, ну давайте, кружки, поднимайте. Давайте, чтобы 23-й был получше. Еще получше, если был хороший у вас 22-й. У кого был 22-й плохой, просто, чтобы мусор, просто был офигенный следующий год. Это будет память о Новом году. Вот. Парняги. Девочки, мальчики, за вас. С Новым годом! С Новым годом, с новым счастьем. С Новым годом! Амулет взял шампанское для детей и сделает впервые в мире свой детский собряш. Вам, чтобы не перепутал ничего. А что? А что ты не делаешь-то? Давай. Сейчас, что ли? Завтра. Когда камера сейчас работает? Понятно. Ну, идешь, посмотрите. Вот оно, видите, наше. Ну, это, кстати, не мое. Вот мое. А, нет, это мое было. Вот у нас тут все отмечено. Да, я распакую. Я ее раскрутил, потом опять заново закрутил. Другую сторону. Раскрутил, закрутил. Так, смотри. Короче, у нас малец. Сейчас рекорды будет ставить. Делаю. Давай. Не, Тёмыч, давай с какого-нибудь раза-то стрельнешь. На, вот так попробуй. Давай. Не балуйся. Как это называется? Собряж топором. Вот так? Нет, ты не так. Тяжелый этот взял, как он называется. Себе не прислоняй. Руку немножко так. Держишь. О, с первого раза. При том, что оно, видите, что плохо стрельнуло, оно все замерзло в ледышках полностью. Тёмыч, поздравляю! Наливай себя. Все, теперь ты взрослый. Нет, ну сюда выходи. Вот, смотрите. Тёмыч сделал собряж. Первое. Первый собряж в жизни пацана. Кто не чокнулся? С Новым годом. С Новым годом. Давай чищу тогда. Ставь вот сюда. Класс. О, давайте делиться. Да, нормально, сейчас все равно. Давай, Андрюх, бери. Беру. С Новым годом! С Новым годом! Малец в новом году, теперь большой. Беги, малец. Со вкусом дюша. Короче, кайф, просто кайф. Вон у нас банька стоит. Вон у нас, сейчас я вам все покажу. У нас лестница есть. Вот, баня наша стоит.
Для Сереги специально сделали лестницу. Он все ворчал в прошлый раз. И он не поехал. Ну как так? Иди греться. Топор я убрал, нож возьми. Да топором. Сейчас глава скажет. Подожди, люди. Подальше от лица. Опа! Красавец! Вот это да! Вот это нормально! У меня с первого раза не получается! Опять! Семыч! Иди в магазин с шампанским, да! Иди ищи пробку-то. Пробка вон там где-то. Хорошо, отлетело прямо от души. Берите, поднимайте стаканы, чтобы наливать. Звезды, да не ником. О, красава, Тёмыч. Застегни халат. Ништяк, ништяк. Парни, с Новым годом. Надеюсь, сейчас хоть сопли пройдут. Я покупался, снегом обтерся. Давай, спасибо. Ой, давай. А меня? Давай, давай, брат. Давай, давай. И тебя вылечат. Бани всему голова, да? Просто с Новым годом и все. Вот такое мяско нас ждет. Надо уже его, наверное, потихоньку куда-то выкладывать, потому что жрать охота. Первый раз слышу, что тебе есть хочется. Вот. Все бывает впервые. Очень. Народ, в свою очередь и вам желаем вот так, теплой компании, с товарищами, с друзьями собраться. Проводить старый год. Как-то вот так кайфануть и душевно, и физически. С Новым годом, ребята. Всем новым счастьем. Всем блага. Пока. Пока. Говорите пока. Пока-пока. Не мешайте нам.